Перебільшення можна сказати, що Черкаси осередок яскравих подій, адже нещодавно вперше тут відбувся кінофестиваль. Нині українське кіно намагається піднятися з колін. Вітчизняний кінематограф шукає власний шлях розвитку, змагаючись за розуми своїх же громадян. Але силами і натхненням сучасних талантів, кінопроцес України потроху відроджується через самовідданість кіноакторів та режисерів, які все ж намагаються творити, працювати та знімати нові фільми. Тож, вашій увазі, пропонуємо добірку яскравих особистостей, творців і критиків кінопроцесу в Україні. Олександр Гусів – член Національної спілки кінематографістів України, кінокритик, Юлія Гонтарук, співзасновник кінопроекту Бабілон 13 та Дмитро Захаревич, сценарист і кінорежисер. Олександр Гусів вдруге відвідав Чаркаси. Украинский кинокритик акцентував на важливості подобных заходів в умовах сучасного кинопроцесса. Для него это особый час с творчими людьми я по-настоящему полюбил кинематограф не благодаря фильмам как таковым, а благодаря именно журналам о кино. В первую очередь был такой русский перевод немецкого журнала «Синема», потом было «Искусство кино», русский и российский премьер, еще какие-то журналы. В то время в Украине практически не существовало современной кинокритики, либо она была недоступна, поскольку журналы о кино тогда еще в конце 90-х, вообще все 90-е, не выходили, они стали уже появляться вот где-то в начале начале 2000-х постепенно, и стала формироваться современная школа. Какие-то люди были, но они, вот, они работали кто-то на телевидении, кто-то еще в каких-то в киевских, киевских изданиях. И я много читал о кино, много его смотрел. И вот для меня это была такой своеобразной, своеобразной школой. Ну а потом ты уже учишься, так сказать, в процессе, в процессе работы ты очень много смотришь об этом, пишешь, читаешь то, что пишут твои коллеги, которых чем мнение ты уважаешь, потом постепенно. А сейчас, по счастью, есть возможность следить за тем, что делают украинские кинокритики, поскольку у нас вот, появился ряд совершенно блестящих авторов. И то есть для, меня, для меня школой были мои, мои коллеги. Увидеть здесь аудиторию, которая очень интересует современный украинский кинопроцесс, и я рад, что нашлись люди, которые это подхватили я думаю, что есть очень большая вероятность, что в скором времени киношот станет неотъемлемой частью украинского кинопроцесса и вообще отечественная культура, мне кажется, очень страдает от такой киевоцентричности и давно уже назрело, чтобы в каких-то городах за пределами привычных фестивальных площадок Киева, Львова Одессы, чтобы начали возникать какие собственные да, местные фестивали, которые будут постепенно переманивать а, а, киевскую тусовку. А в действительности мы а, уже какое-то время, года это с 12-13, мы наблюдаем, что... А, постепенно появляется новая плеяда кинематографистов, которые, которые действительно могут не только, которые не только на нашем уровне выглядят лучше, чем все остальные, а которые действительно могут достойно представить украинский кинематограф на зарубежных фестивальных площадках. А раньше это была только одна Кира Георгиевна Муратова, а вот в каком 2012 в году появился гаммер Олега Сенцова? Mm -hmm. И с тех пор вот все, все как-то постепенно, постепенно началось. Скажем, вот главный на сегодняшний день и умфатор. Современного украинского кино обладатель большего количества поездов, чем любой другой фильм за вообще за всю украинскую киноисторию. Племя Мирослава фильм, получивший по порядка 50 наград, который стал настоящим триумфатором программы Особый взгляд в Каннах, которые купили для проката в 30 стран мира который получил прекрасную критику по обе стороны океана, который, к сожалению, мы его не отправили на «Оскар», поэтому, в общем... Да. Но который, тем не менее, получил очень хорошую прессу, очень хорошие отзывы в Соединенных Штатах. И Мирослав Слабошпицкий и ряд других наших кинематографистов, в частности, документалистов, которые... А в 2013 году вышли на улицы, которые многие из них сейчас находят, как, скажем, Юлия, которая снимала, снимала свой фильм «10 секунд» в зоне АТО. А что вы тут сидите? Едьте отсюда! Что вы тут сидите? Ну а куда а ехать? нет с чем ехать? А... Нету куда у нас? я с этим детем поеду? Кому я нужна? Тут дом, наши документалисты вместе а, свет нашей, нашей документалистики он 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 шел параллельно с подъемом украинского гражданского общества и а, эти вещи также оказались востребованные не только у нас но и иностранной аудитории Украинское искусство является делом безумных энтузиастов, которые просто готовы фактически без какой бы то ни было отдачи заниматься своим делом. И фактически каждый украинский фестиваль, насколько мне известно, не только новые фестивали, но и фестивали, которые проходят уже, там, скажем, десятилетия, такие как кинофестиваль «Молодость», скажем, и фестиваль документального кино «Докуэдэй», и так далее, и так далее, и так далее. Все эти фестивали они каждый раз оказываются просто на грани выживания. Каждый, вот каждое поведение каждого фестиваля является таким вот подвигом, культурным подвигом. И то же самое можно сказать, разумеется, и о съемках фильмов. Вы сами прекрасно знаете, что наши, скажем, художественные фильмы, они снимаются на протяжении нескольких лет, потому что из-за постоянных перебоев с финансированием государство, слава богу, как-то начало финансировать фильмы, но опять-таки с этим есть очень много проблем. Есть проблемы с тем, что какие-то... То, то есть, да, даже Юлия расскажет лучше, но и с документальном кино тоже часто многие фильмы нельзя закончить, нельзя там их демонтировать, сделать звук и так далее, сделать какую-то пристойную техническую копию, потому что финансирования не хватает, даже когда это касается каких-то очень значимых картин. Поэтому сказать, что так уж много вот меценатов, ну, опять-таки, слава богу, что они, что они есть, что действительно есть люди, которые достаточно безвозмездно, есть такие примеры, вкладывают свои деньги без, без какой бы то ни было надежды, ну, наверное, с надеждой, ну, с очень, скажем так, с очень зыбкой надеждой эти деньги увидеть вновь. Абсолютно любого кино, для любого искусства необходимые люди талантливые и готовые, и в наших условиях они должны быть более готовы, чем, скажем, в каких-то условиях более благополучной страны, готовы а, заниматься своим творчеством, а, несмотря на все, а, на все трудности, несмотря на все, все проблемы, несмотря на все проблемы. И, конечно же, необходима, необходима какая-то какая, -то, какая -то культурная атмосфера, какая-то востребованность у общества, поскольку кино, кино это касается в большей степени, чем, скажем, литературы, чем чем любого другого искусства, которое, скажем, писатель может написать свой роман в стол, конечно, ему бы не хотелось это делать, но тем не менее, а кинематограф, как раз в связи с с, с теми средствами, которые необходимы для создания фильмов, он в общем предполагает более массовое восприятие, он предполагает коллективный просмотр, он предполагает більшу віддачу. Юлія Гонтарук переконана, кожен режисер має пройти свій шлях удосконалення, зробити висновки від власних помилок. Однак спілкування з професіоналами у сфері кіно вкрай необхідно майбутнім режисерам. Ну, моїм наставником насправді ну, був, напевно, майстер, поки я вчилася в Карпенка-Карго, хоча е він так дуже обережно до нас ставився. Пам'ятаю, якось на диплом четвертого курсу він запитав Юля, а що ви будете готові. Я сказала, що я буду готувати короткомітражний художественний фільм. Він сказав, Юлі, ну ви спочатку зніміть, а потім о його художественності ми з вами поговоримо. Ну тобто він так обережно дуже до нас ставився, тому що ну дуже легко просто зламати студентів режисерів. Як тільки почнеш нав'язувати, то це буде да, такий копі-паст копі такий твій. А важливо ж ну, якби у кожної людини да, там, знайти своє щось особисте, цікаве, неординарне. Тому, ну, звісно, я пам'ятаю в студентські роки, і в принципі це навіть і зараз по студентах видно, що ми всі намагалися когось копіювати, там, надивилися класики, да, і нам так, що, там, дуже хочеться, щоб все було так. Але воно так не працює, і зрозуміло, що ти ніколи не знімеш так, як Бергман або там Антоніоніда, і воно тебе так не вийде. Тому треба слухати себе і все. І, і ну, правда, насправді, ну чесно, ми вчимося на своїх помилках. І поки режисер не почне робити свої помилки, тренуватися, ну те, власне, про що говорив Дмитро. Ну, нічого не буде. Тільки якщо ти сам не наступаєш на ці граблі. Потім йдеш далі, відкриваєш і ну і так теж воркшопи, майстер-класи це дуже важливо. Ну і взагалі спілкування з людьми, які чогось досягли в цій професії. Це вкрай важливо. Такі фестивалі вони спонукають навіть нас, режисерів, більше знімати, більше шукати для себе якихось відповідей да, і робити кіно. Тому е, мені здається, що це вкрай важливо. У нас ну, така ситуація, що я знаю тільки декілька фільмів, які самі себе окупили. Це здається, той самий Паводиль, про якого ми говорили. Е, Незламна і ще декілька фільмів, які е, вийшли в плюс і там, навіть віддали частку грошей держкіно да, там, на, на виробництво. Зараз я думаю, що наш ринок формується так само, як і формується в принципі, сучасне українське кіно, на мій погляд. Але ви знаєте, якщо ти хочеш знімати, то ну, звісно важливо, щоб був бюджет, звісно, важливо, щоб були кошти на виробництво. Але, от, наприклад, той самий Вавилон-13, який я да, там зараз представляю, ми просто люди, які е, взяли і там, вийшли на вулицю. На Софійську площу і вирішили, що як ми можемо підтримати майдан? От, ми можемо взяти камеры і почати знімати. І таким чином хтось приніс камеру, хтось приніс там оптику, хтось приніс на чому монтувати, і ми ось зробили таке творче об'єднання. Ми змінюємося, суспільство змінюється, і, власне, кінематографісти змінюються, і кожен для себе вибирає ту тему, яку яка болить, напевно, у кожного. Тому е, бачити, е, там, не смотреть, а бачити, да, як кажуть. Ну, типу, помічати якісь речі, і якось віддавати людям. Петро Захаревич впевнений, що робота кінематографістів це не простий шлях, схожий на довгу дистанцію, де результати видно не одразу. Тут головне залишатися вірним власній справі. Але загалом люди, люди повинні так, вони повинні зрозуміти, чи потрібно їм, я майже як кінематографісти, які цим збираються займатися. Вони повинні виявити для себе, якби виховати силу волі, повинні зрозуміти, для чого вони це роблять. Тобто, якщо вони думають, що це іграшки, звісно, це. Напевне, розчарує, це була дуже складна кроківка праця, яка в підсумку винагороджується таким часом, і Це такий біг на довгу дистанцію. І людям треба бути готовим до цього. І тут, тут не можна сказати чітко, це що їм це принесе, це повинна людина, би, мати свій власний внутрішній потяг. Все інше прийде, я впевнений з цим і фінансові, і інші якісь віддачі для людини. Якщо це дивиться як, ну, як, як бізнес, як те, за рахунок, чого живуть, це не, не зовсім. Все дуже серйозно, але це прийде не одразу. Всі мої знайомі, наприклад, які займаються кіно або серіалами, вони отримують почали віддачі десь, можливо, на десяти. Ну, це так вже далеко, поки вони почали дуже практично, багато цим займатися, і поки їм їх оцінили спеціалісти, бо вони повинні навчитися. Вони повинні вчитися. практично практично, мати життєвий досвід, що сказати людям, з чим до людей. Це не одразу виходить. Я знаю деяких режисерів, які запускав в кінотеатри свої фільми в Україні. ось, вони е навіть є там робота, одна, яка скажімо, здобула, ну теж була про майдан, здобула м -м, досить коштів, ну, просто за рахунок того, що вона була сам спочатку вироблена не, не за великі кошти, тому вона покрилася без, з, з прокати, бо отримала досить, досить коштів, щоб критить виробництво. Да? А, бо люди робили по суті на власній ініціативі. Але а, загалом а, нещодавно м -м, робили дослідження. Ну, нас стосується взагалі світового кіно. І як би не парадоксально, то документалка це один з чотирьох, це не жанр, а категорій фільмів, які мають найбільший попит у світі. Тому документальне кіно я не думаю, що воно є це якісь, е, априори, одразу, як це якийсь апіоріс, одразу невигідне або не прибуткове. Я не думаю, так, тобто, це до питання про документальне кіно. А до питання, що щодо... До того, чи складно в наших умовах, чи кіно відрізняється на певних інших сферах, що тут, не, тут практика йде попереду теорії, ну це має переконання. Людина повинна зняти де робіт, тоді вона починає вчитися, і вона розуміє, ну, які, що їй розповідають, які питання тебе ставить, бо так ці всі питання вона не буде сприймати суто теоретично, вона навіть не зрозуміє, про що і хоче донести чи інший майстер. І, і це така постійна, тобто практика, теорія, практика, теорія. І вони де паралельно і вчишся весь час. І немає такого чіткого наставника. Час змінюється. Я, я просто пам'ятаю, що років 7-8 тому, ще не було цих цифрових камер на маленькі дискети, які записують там фотокамери, які тобто, бюджетні, недорогі і дозволяють такі можливості, як зараз як відео такої якості знімати і так далі. І е, тоді е, інтернет був <значно>, значно бідніший в інформації. І е, це ж там років 8-10 тому. то Кожен намагався спілкуватися, кожен намагався розповісти свій досвід, але під, поділитися якимось. Але насправді об'єктивно більшість речей дізнаєшся самостійно. Ну, тобто Об'єктивно дізнаєшся самостійно, тому що м, допомагають майстер класи, особливо коли приходять е, люди з досвідом, і це тебе направляє, але е, це більше як напрямок, правильно сказати. Дійсно, це напрямок. Але все ж ти вивчишся, ти вивчиш сам. Все, що зрозумієш зрозумієшся. Фестиваль, де я приймав участь як член журі, я відкрив для себе, що дуже цікаво, коли люди з регіонів різних країн показують свою роботу, тому що там завжди є нове бачення, нове дихання, не знаю, щось оригінальне. Це завжди, коли ти в певному колі спілкуєшся, наприклад, в Києві ти вже практично всіх знаєш людей, які з цим пов'язані, їх роботи дивишся, то завжди цікаво пізнавати щось нове, відкривати щось нове. Тобто і нові фестивалі, зокрема. В будь-якому регіоні України і Черкас, я думаю, тут буде не виключення. Це завжди якісь відкриття, і щось нове, і щось цікаве, оригінальне. І завжди, я впевнений, завжди ми знайдемо якийсь талант, а може не один, який якби, проявить себе на цьому фестивалі. Неочікувано не для, для всіх, але він є, я впевнений. І не один. Я знаю деяких кінематографістів, які вже працюють в Києві, але я родом з Черкас і починали тут. Але зараз вони вже знімають багато робіт там і телебаченні і в кіно. То что участники нам презентует Александр Гусев. Насколько сохраняют фестивали свою значимость а в нашу эпоху торрентов? Потому что фактически, ну скажем, всего не все, но очень многие вещи можно а, теперь можно уже в общем как бы скачать. Но а мне как-то сказал один а, глава одного киевского киноклуба, что вот фактически все очень популярного, очень хорошего. Он сказал, что вот знаешь, те фильмы, которые я у себя показываю, они все абсолютно доступны в сети, но просто ко мне приходят люди для двух вещей. Во-первых, ну для того, чтобы просто обсудить эти фильмы после показа, а во-вторых, дело в том, что они не, они не знают, что скачивать. И действительно, фестивали являются, выступают, выступают в качестве таких своеобразных гидов. Мы доверяемся вкусу отборщиков фестивалей. И скажем, если мы можем себе мы представляем, какие фильмы побеждают на наиболее авторитетных фестивалях мира, как Канны, Берлин, Лакарна, Венеция и так далее. Какие, какие фильмы получают Оскар, Бафту и, и подобные вещи. Но дело в том, что на, на фестивалях можно увидеть фильмы, которые э, не обладают никакими регалиями, которые э, с большой долей вероятности вы никогда не встретите в э, сетевом пространстве. А даже если вы встретите их в сетевом пространстве, то вы, скорее всего, просто не обратите на них внимания, не станете их, их смотреть, потому что вам эти фильмы ни о чем не говорят. Но вы отправляетесь на фестиваль, э, вы, полагаясь таким образом на, на вкус отборщиков того или иного большого смотра, и а, зачастую эти вот такие своеобразные фестивальные коты в мешках а, произ могут произвести на вас большее впечатление, чем обладатели золотых пальмовых ветвей, золотых леопардов, а, львов, медведей и так далее. Приехавший в Одессу во время пресс-конференции, сказал, что наш фильм, производство нашего фильма стоило 20 тысяч евро, и фактически вот этот вот одесский приз полностью оправдал затраты. Но, конечно же, мало кто умеет снимать настолько хорошее кино за такие маленькие деньги, как это умеют делать румыны. Но тем не менее, вот это тоже такая, такая возможность. Но самое главное, что на, на, на фестивалях режиссеры и другие кинематографисты имеют возможность познакомиться с продюсерами, имеют возможность познакомиться с кинопрокатчиками. И, и в рамках многих фестивалей существуют большие, большие кинорынки, которые, благодаря которым нестандартное независимое кино может пробиться, на, может пробиться в достаточно широкий или в ограниченный прокат к тому же у нас скажем многие фестивали занимаются дистрибьюцией фильмов сами прокатывают фильмы и молодость прокатывают фильмы одесский кинофестиваль с большим или меньшим успехом прокатывают прокатывают фильмы упомянутой но фестиваль 86 что-то показывает что-то показывает у к тому же в рамках фестиваля есть так называемые «питчинги» — это конкурсы на получение финансирования. Скажем, два года назад в рамках Одесского кинофестиваля награды, и ну, по-моему, 10 и 5 тысяч евро получили, получили украинские картины. Это конкурс «Work in progress», когда, в котором как бы, состязаются фильмы, находящиеся на стадии съемок члену жюри, посматривают рабочий материал, знакомятся, ну, возможно, с, со сценарием, с, каким, с какой-то презентацией, и вот на основании вот такого предварительного знакомства а, вручают, на, вручают награды тем фильмам, которые с их точки зрения являются наиболее интересными, наиболее, скажем, вот чей, чей окончательный результат с их точки зрения может быть на, наиболее, наиболее позитивным. И вот две картины, две украинские картины, находившиеся тогда в стадии производства «Гнездо горлицы» от Каченко и моя бабушка Фани Каплан, Алена Демьяненко и Дмитрия Томаспольского, они получили вот два года назад в рамках Одесского кинофестиваля а, награды, на, на которые, денежные призы, которые, которые прошли на, на финансирование этих проектов. И вот спустя два года, месяц назад, эти, оба этих фильма были закончены, и они были уже представлены в рамках национального конкурса Одесского кинофестиваля. Оба получили призы. «Гнездо получила главный приз национальной программы, «Моя бабушка Фаника План» получила приз за лучшее мужское исполнение, Мирослав Слобоспицкий получил наш знаменитый режиссер. И а, также в рамках, в рамках фестивалей проводятся какие-то очень важные мероприятия для кинематографистов, воркшопы, вот скажем. Тут такие какие-то очень необычайно полезные вещи, можно, можно узнать, вам как по-настоящему хороших фестивалей. И, а, ну и, наверное, самое главное то, самое значимое вот в, в нашей ситуации, то, что вообще, говорят, для... А, Несмотря на все успехи украинского киноплаката, несмотря на то, что, как вы знаете, 2016 год станет рекордным по количеству украинских фильмов, выпущенных в прокат, дай бог памяти, их должно выйти 26, но это включает это, это и художественное кино, это и документальное кино, и альманаки и короткометражек, и в этом году, по-моему, один или два еще будет анимационных фильма. А, несмотря на все это, для многих, для многих украинских клиент, а, фестивали являются основной средой обитания, а для большинства, я полагаю, просто единственной средой обитания. Потому что многие фильмы, даже выходившие в прокат, пошли совершенно незамеченными, вот скажем, не знаю, был ли показывали этот фильм Черкасах зеленая кофта Владимира Тихова. фильм достаточно неоднозначный у него его недостатки типичны для украинского кино но но его достоинства с моей точки зрения совершенно незаурядны. я считаю это очень достойной работы и он он собрал ну по-моему ну извините ну, ну там порядка 10 тысяч гривен в прокате просто совершенно ничто он пошел почти незамеченным и при этом в рамках национального конкурса Одесского кинофестиваля он получил приз за лучшую режиссуру. Он был, он был показан на одном из наиболее престижных европейских кинофестивалей в Сан-Себастьяне, тоже там получил достаточно положительную оценку. Ну и, разумеется, можно вспомнить наш главный триумфатор последних, последних лет, племя Мирослава Слопошпицкого, который просто получил там порядка 50 наград, сам стал, стал самым титулованным из украинских фильмов, ну и скажем, фильм, с которого вот буквально началось возрождение укра украинского кинематографа Камера Олега Сенцова, тоже он в свое время нашумел. Шумел на фестивалях, причем не на украинских, а на, на украинских фестивалях от него сначала не особенно брать не хотели. Его взяли сначала, его показали в, вортер, в Роттердаме, а потом он получил приз русской кинокритики на фестивале в Ханты-Мансийске, который проводит Сергей Соловьев. И уже потом его, его, его показали там не конкурсно на молодости, его показали в рамках а, Одесского кинофестиваля, а, где я его и увидел. А совершенно блестящий фильм, он получил приз ТПС, по-моему. А вот наші натоштоя ката сказати, не дивлячись ні на що сучасне кіно в Україні все ж живе і розвивається. Тож увазі глядачів пропонуємо переглянути фрагмент конкурсного короткометражного фільму одного разу в Одесі. огонь поражение. С днем рождения, рождения, тебя! Тебя! С днем С днем рождения тебя! тебя! С днем рождения тебя! С днем рождения тебя! Ты кто? Сережа. Миша. Не знаю. Одиннадцатый, третьему Объект уже на месте. Почему его никто не встречает? Не то чердак. Хорошо, что сердечко ошиблись.